Хорошо горит костер из старых веток. Они еще не совсем, конечно, подсохли. Старые сучья эти. Но погода жаркая, поэтому, в принципе, горит хорошо. На огонь смотреть можно очень долго, как и на воду. Это наши природные, так сказать, антистрессы. Горит огонь. Огонь штука полезная. Можно картошку печь в нем, пищу готовить. Пожирает все старое, ненужное. Но нужно подбрасывать дровишки, иначе огонь погаснет. Ну ничего. Навалим побольше мусора, соберется, тогда будет костер побольше. Еще особо не из чего. Все-таки сыроваты ветки. Видите, быстро прогорел и все. Пусть еще сушатся ветки, потом когда-нибудь наберется побольше, зажгу. Все сразу сжечь не получается. Сыроватые веточки еще. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Дмитрий из Орла в Яндекс.Дзен, в Рутубе, в Ютубе, в Одноклассниках и ВКонтакте. Не спешите зажигать огонь. Подождите, пока топлива будет достаточно, и чтобы оно было сухим, а не мокрым. Скороспелый огонь, скороспелый костер не загорится, не сгорит. Будет дым, но эффекта того не получится. Вот такая мораль.